Привет! Вы на канале Happy Home. Сегодня мы будем делать магниты. Так, что у Даши? Коломейка. Покажи зрителям. Что у Нади? Лапочка. Всем привет! Сегодня магниты из гипса. Ну давайте открывать. Я сейчас замучу. Нет, замучу. Сейчас помочь? А теперь открываем. Там какой-то глина. Вот это в пакетике гипс. Его нужно размешивать и заливать в форму. Вот формочка. Еще что-то. Это ножик мешать, а это магнит. Потом клеить на форму. Когда не открывай потом, когда положи обратно. Так. И у Даши, соответственно, то же самое. Ну что, давайте по очереди. Наверное, начнем с Надюши, а потом Надя будет помогать Даше. А вы знаете, вот почему-то здесь ножик? Почему? Это вырезать, что ли? Вырезать? Давай прочитаем, что здесь. Так. Вырезать. А потом туда вставлять форму. Давай, вырезай. Аккуратно. Вот как вот по вот этим синим. Но ножницы, да. Ты делай так, что потом ножницы. Или ножом. Или маленький. Наверное, маленький. Вырезай. Вот в коробке нарисовано, как нужно вырезать. Вырезаем, потом туда нужно поставить форму. Ну, чтобы форма ровно держалась. Чтобы побить результат. И потом нужно, соответственно, завернуть. Не, переверни ножик, Надя. Ты не острой стороной. Видишь? У ножа есть острая сторона и такая сторона, не острая. Нужно всегда резать острый. Видишь, тогда она режет. А ты вот так пыталась резать не острый. Конечно, он не режет. Вот, папа вырежет сейчас ножичком. Держи пальчиком. Вставляй сюда свою форму. О! Ну, ты маленькая, нельзя тебе нож. Дальше. Давай папа поможет. А ножницами ты ровно не вырежешь. Нет, Даша, не вырежешь. Даша, ты обещала слушаться. Даша, не вырежешь, порвешь. Сейчас папа вырежет. Так, вот Даша вырезала. Теперь ставь формочку как Надя. Ставь формочку. Теперь, Надюша, на тебе мисочку. Открываем пакетик и высыпаем в мисочку. Открыла? Что-то как-то не открыла. Давай, папа, да, я сейчас надо. Вот тебе дали ножичек. Нужно прикольно разбавлять водичку. Надо, чтобы посыпать. Добавляй побольше воды и мешай быстрее, иначе гипс остынет. Так, тебе нужно вот налить, потом мешать. О, теперь мешай хорошо. Теперь Даша. Мешаем. Давай, папа, посмотрим. Надо вот так, чтобы
Вот на стенках нигде ничего не оставалось. Чтобы вот так его хорошенько размешиваем, чтобы было... Все? Да. Ура! Так, Наденька берет формочку и заливает. Где твоя форма? Она у меня вся. Вот. Поправь ее, форму поправь. Чтобы форму поправь. И потихоньку, аккуратно заливай. Вытащи ножик. Вытащи ножик. И аккуратно заливай. Сейчас да, форму не стой, Надя, форму не стой. Еще чуть-чуть. Ну все, вроде залилось. Вот, отлично. Отлично. Теперь нет. Вот. Ну, Даша налила чуть много. А я вот тут чуть-чуть. Ну, Надя вроде нормально. Ну, все, вот так делаем, чтобы весь воздух вышел. Я сама. Все? Ставим формочки застывать. Формы должны застывать в течение 24 часов. Ну, я думаю, за ночь они застынут. Ждем, не переключаемся. Я садила. Она такие кушают. Нашу формочку застыли. Сейчас мы будем доставать и закрашивать. Ой, Ну, давай посмотрим. макаем. Я. Давай вначале достанем формочку. Вот так, да. Давай. Даша, давай доставай. О! Достала? Покажи. Дай папа покажет, как получилось. Вот как получилась форма. Вот так. Ничего, так в принципе хорошо получилось. Так, потом доставай, ладно? На, Лапочка. помоги ей, Может, Даш. Или ты сама будешь? чуть-чуть. Гипсом. Нужно посмотреть, как там лапочка на коробке нарисована, и так же примерно раскрасить. Вот такая. Я чуть-чуть, конечно, могу испачкать, но видно. Это не мука, а гипс. Гипс испачкал. Помоги, Даша. Даша, давай Нанька тебе поможет достать. Будешь сама? Ну Вот ладно. так, дави, дави. С другой стороны дави. Дави, давай покажу. Сейчас. Ну, еще не вытащилось. Подожди, ты сама. Она еще не вытащилась. О, Вставай. Вот так, отсюда. Вот нормально. Дашуля, дай вам покажет зритель, какая у тебя получилась. Вот такая красота получилась у Даши. Это у нас... Кто это? Карамелька. Это карамель. У меня лампочка. Ну, немножко края получились не очень, потому что перелили. Но это ножиком легко, потом можно счесать. Выправить. А у меня А у Нади не перелили, поэтому Надя сразу. Ну давай, Дашуля, папа, Дашуля, давай папа счешь, чтобы было. О, давай. Можно? А где много яиц? Вот. Надо мне Давай, папа, съешь. В общем, вот эти краешки нужно, немножечко гипс мягкий, поэтому ну вот, счесал немножко. Все красим. Сейчас я буду красить. Желтый туда, желтый сюда. Смотри,
Смотри на картинку и рисуй, как на картинке. Белые глаза. Опять не так делай. Черным вот рисуй черным. Вот тут в серединке черным рисуй. Здесь мне нужно... Крась красным вот это дальше. Видите, как на картинке? Вот это красный красный. Даша, а можно взять какую-то? Ну, крась дальше. Спроси Надя, как красить. Дальше оранжевым красим лицо. Надя спроси. Покрасить или не покрасить? Покрасить. О, у меня готово. Все? Только я уже согласила. Ну, теперь надо клеить магнит. Раз я все додал. Надя еще не ручку. Давай. Переворачиваем. Берем магнитик. Ложи кисточку. Кисточку положи. Теперь вот эту белую бумажку нужно снять. Вот так. Давай, папа тебе поможет. Она дальше сама. Вот. Это не кроет, это красный красит. Вот, на белую бумажку. Ладно. Дальше какую-то нельзя покрасить. Не хочется. Даже желтый цвет. Да. А я бы не могла покрасить. Сейчас мы возьмем чудо-клей. Видимо, плохо засохло. Попробуем. Оставим пока сохнуть.
так разукрасила Дашуля. Не знаю. Это так. Вот мы приклеили магнитик на заднюю сторону. Сейчас посмотрим, что у Наньки получилось. Магнитик давай. Да, да. Что не клеится? Давай, папа, клей. Это невозможно. Давай, держи магнитик. Так, сейчас чуть-чуть примажем. А мне? Тебе твой уже приклеен. Все, О, отлично. Давай покажем, как получилось. Что это? Лапочка. Лапочка. Вот Надюшка разукрасила лапочку. Вот как должна быть на картинке. Вот как она разукрасила. Я окна своей бабочки повешу. А Так